J'espère que vous m'entendez bien et que vous entendez surtout bien la traduction d'Irina, parce que maintenant je parle en français. Надеюсь, вы меня хорошо слышите. И главное, что вы хорошо слышите Ирину, потому что теперь я буду говорить по-французски. OK. Et les amis, je je peux pas ne pas faire de commentaires par rapport à ce qui vient de se passer, les amis. Друзья, я не могу держаться, не могу просто не дать комментарий относительно того, что у нас только что происходило. Je viens de faire un commentaire en parlant moi-même en russe, alors je vais le faire maintenant en parlant en français, comme ça c'est sûr que tout le monde va bien comprendre. Я только что уже комментировал, уже давал свое мнение на русском языке, да, когда это все происходило. Но сейчас я скажу по-французски с переводом, тогда я могу быть уверен, что все абсолютно уже точно поймут. Конечно, есть часть из вас, да, и я надеюсь, большинство, которые это не касается, что я говорю. Но вы видели, как это было, да, друзья? И для меня это не ничего. Это не важно. Pour moi, c'est pas important. Для меня это не является чем-то неважным. D'accord? Parce que ça montre l'attitude que les partenaires, qu'ils soient nouveaux ou pas nouveaux, peu importe. Потому что это показывает отношение, какое проявляют партнеры. Новые они, не новые, неважно. D'accord? Quand on va dans un training, dans un séminaire, dans un événement, et quand on se connecte à un webinaire, c'est un training, un séminaire online. Когда мы приходим на какое-то мероприятие, на событие, да, на конференцию, на тренинг, или же мы подключаемся онлайн к тренингу, к вебинару, это все одно и то же. Это обучение онлайн. C'est quelque chose, OK, notre business, il est fun, mais c'est un business sérieux et puissant. Наш бизнес, он в какой-то степени веселый, он приятный, но в то же время это серьезный и мощный бизнес. D'accord? Et quand on le fait sérieusement, ça devient un business puissant. Когда мы строим его, занимаемся им серьезно, это становится чем-то мощным. D'accord? Mais pour ça, il faut une certaine attitude, mes amis. Но для этого нужно иметь определенное отношение, друзья. Donc, quand il y a le speaker principal de la conférence, aujourd'hui c'est moi. И когда есть главный спикер конференции, сегодня это я, Qui prend la parole et qui vous dit, les amis, je vous remets le microphone, éteignez-le vous-même. Je veux dire, OK, c'est un enfant de 5 ans, il comprend ça. который берет слово и говорит: друзья, я сейчас вам всем включаю микрофоны, но вы, пожалуйста, возьмите и отключите его сами, нажмите. Да, 5-летний ребенок сориентируется. D'accord? Et il y a, je ne sais pas combien, OK, ils ont même pas entendu ce que j'ai dit. Ils parlent entre eux, blabla, ils coupent pas le microphone. Je veux dire, c'est n'importe quoi. И я непонятно, там куча людей, непонятно сколько людей, которые вообще не в теме. Они вообще не реагируют. Почему? Потому что они не слушали. Они не слушали, что я говорил, кому я говорил, да. Они вообще с ума сойти. Les amis, avant toute chose, avant les compétences, avant de devenir un pro, avant de devenir un leader, avant de devenir, OK, un diamant et bien avant, etc., d'accord? Друзья мои, прежде всего прочего, до того, как вы станете профессионалом, как вы станете лидером, как вы станете даймондом, прежде всего, Avant tout ça, il y a une chose qui est encore plus importante que tout ça. стоит одна вещь, которая еще важнее, еще главнее, чем все C'est это. l'attitude. Это отношение, поведение ваше, отношение к чему-то. L'état d'esprit, le comportement. D'accord, c'est des mots qui sont très liés, c'est même racine. Это отношение ваше, мышление ваше, поведение ваше. На самом деле все эти слова связаны между собой, они, как бы корни у них одни. Sostoyane duche. OK? Parce que quand on a la bonne attitude dans quelque chose que l'on fait, que ce soit du sport, que ce soit du business, que ce soit du network marketing business. Потому что когда у нас есть хорошее, правильное отношение к тому, что мы делаем, будь это традиционный бизнес, да, или спорт, или сетевой бизнес, network. D'accord? La chose la plus importante avant tout le reste qui détermine le succès, le futur succès d'une personne
d'une équipe. Самое главное, то, что превыше всего, и то, что предопределяет успех человека, предопределяет успех команды, C'est l'attitude это отношение de la personne, человека, l'attitude de l'équipe. отношение команды. Parce que de là va se créer une culture, une certaine manière de faire de l'équipe, du groupe, des nouvelles personnes qui rejoignent le groupe pour changer leur futur en mieux. Потому что от этого и будет порождаться, будет зарождаться определенный образ действия, определенная культура, определенный способ поведения, реакции, да, которая будет у этой группы, который будет у этой команды, который будет у тех людей, которые в ней, и у тех людей, новых людей, которые будут в нее приходить, подключаться. Pourquoi, les amis, c'est une image, hein, mais ok, vous savez, ça me donne l'occasion de parler de choses qui montrent qu'une certaine partie d'entre vous, vous avez besoin d'entendre. Même si Вы знаете, c'était pas prévu. это сейчас у меня есть такой шанс, хоть он и не было предусмотрено это все, но это как бы шанс для меня дать определенные вещи, раскрыть глаза на определенные вещи людям, на такие вещи, в которых некоторые из вас действительно нуждаются. C'est un exemple. Это пример. Quand il y a deux personnes qui démarrent, Когда два человека включаются в бизнес, d'accord, où il y a deux équipes qui sont à un petit niveau encore, deux équipes, d'accord, или две команды какие-то, которые пока еще на маленьком уровне, et une personne ou une équipe au fil du temps va grandir, va devenir une équipe, une personne, une équipe à succès et qui fait de la monnaie et qui change la vie des gens, et l'autre, non. и с одной стороны, да, тот человек или та команда, они с течением времени, они растут, развиваются, и они станут такой командой, которая добивается больших результатов, меняет себе жизнь и меняет жизнь другим людям. Une И équipe, который, une équipe qui fait de la monnaie командой, которая зарабатывает крупные деньги, et qui change la vie de plein de gens. и которая меняет жизнь массе людей, а les autres? другие Non. нет. Pourquoi? Почему? Même business, Тот же самый бизнес, même pays, par exemple. та же страна, к примеру. C'est quoi la différence? В чем разница? Il y a quelqu'un qui est né avec un tampon leader et l'autre avec un tampon abruti sur la tête. Кто-то родился с печатью на лбу лидер, а другой родился с печатью олух, да, ни на что не годный. Okay? Il y en a un qui est né avec un tampon pauvre, l'autre avec un tampon riche. Один родился с печатью на лбу богатый, а другой с печатью на лбу бедный. Ok, oui, il y a des gens qui naissent dans des familles riches, mais on s'en fout de ça. Ну, есть такие люди, которые рождаются в богатых семьях, но нам начихать на это. Personne né avec un programme riche ou né avec un programme pauvre, leader ou pas leader. Ok, c'est l'attitude et le travail. Никто не рождается, допустим, запрограммированным, да, с готовой программой на бедность, на богатство, да, или на лидерство, или отсутствие лидерства. Это все дело в отношении человека, в его поведении, в действиях его. D'accord. Le talent, oui, il y a, certains d'entre nous, on a plus de facilité pour faire telle ou telle chose, mais ça, c'est juste une petite partie de l'iceberg. Таланты, да, да. У некоторых из нас есть определенные склонности, да, какие-то вещи, которые нам легче даются. Это играет роль. D'accord. Но c'est une petite partie de l'iceberg. это все-таки маленькая часть всего дела, маленькая часть айсберга. D'accord. C'est pas une question de talent, c'est une question d'obsession saine, de quelque chose que tu veux, dans lequel tu crois, qui t'excite, et le travail que tu fais pour ça. Тут дело не в талантах, тут дело действительно в такой здоровой одержимости к тому, что ты делаешь. Вот в том, к чему ты стремишься, да, и что ты делаешь ради этого. Hein, et le travail que tu fais pour ça. Работа, которую ты делаешь ради этого. Donc pour résumer ça, mes amis. Так вот, чтобы сделать резюме всему этому, друзья. Quand tu as la bonne attitude qui vient du bon état d'esprit, quand tu as le bon état d'esprit, le résultat, c'est que tu as le bon comportement, d'accord? Когда у тебя есть правильное отношение, которое исходит от правильного мышления, состояния духа, а когда у тебя правильное состояние духа, соответственно, у тебя правильное поведение, связанное с этим. Et avec la bonne attitude, tout devient possible. И с правильным отношением все становится возможным. Toutes les compétences peuvent être acquéries. Любые навыки можно приобрести. Tous les résultats peuvent être obtenus. Любые результаты можно получить. Particulièrement dans un business comme notre qui est accessible à tous.
В частности, в таком бизнесе, как наш, который доступен для всех. Vous savez, pardon, mes amis, je pense que la plupart d'entre vous, si vous êtes dedans et vous suivez nos communications et sur Facebook, etc., vous savez qu'il y a, je sais pas, une dizaine de jours en arrière, j'étais à l'expo de Rio au Brésil. Вы знаете, друзья, если вы отслеживаете, если вы смотрите в Фейсбуке публикации, если вы участвуете, да, в нашей общей жизни такой, то вы знаете, что дней 10 назад я был на Экспо в Рио-де-Жанейро. Et c'est la première fois que j'allais à l'expo de l'Amérique latine, à Rio, dans la jeunesse arène, à l'arène de jeunesse. И это я впервые поехал на большое экспо-мероприятие в Латинскую Америку, причем в Рио, и это все происходило на арене Jeunesse. D'accord? Et il y avait 18 000 personnes. Pourquoi pas plus? Parce que ça ne contient pas plus. И там было 18 тысяч человек. Почему не больше? Ну, потому что больше просто не влезают в эту арену. La salle, elle était pleine comme un œuf. И зал был просто битком набит. Et vous savez ce qui m'a, bon, il y a plein de choses qui m'ont, waouh, qui m'ont excité, hein, d'accord? И было много там вещей, которые действительно очень-очень меня зажгли сильно. D'accord? Mais il y a une chose notamment que j'ai remarqué est vachement importante et c'est un peu lié à ce que je dis depuis le début de notre conférence. Ну, в частности, была одна вещь, которую я заметил, определенная вещь, да, которая была очень важной, и которую, кстати, я упоминал, вот говорю, с начала нашей конференции. Qui m'a rappelé, qui est lié au sujet. Это связано с этой темой, о которой мы тут говорим. Les amis, друзья, la salle de 18 000 personnes, elle était remplie tous les jours, du matin jusqu'au soir, jusqu'au dernier jour, la dernière heure de l'événement. Друзья мои, зал был полон битком с утра раннего, да, до вечера, до завершения мероприятия. И так каждый день события, вплоть до последнего дня, до последней минуты мероприятия, полный зал. Souvent, on voit des événements où le dernier jour, les dernières heures, ok, les gradins, qui se vident parce que les gens, ils pensent, oh, j'ai mon train, j'ai mon avion, j'ai mon bus, il faut que je rentre, etc., etc. Ils se sont organisés comme ça et ils partent avant la fin, d'accord? Очень часто мы видим такие ситуации на мероприятиях, событиях, то, что в последний день начинают редеть ряды, да? Вот в последние уже часы мероприятия, последний день, смотришь меньше, да, пробелы в зале все больше и больше. Почему? Потому что люди уходят, люди уезжают, они думают о чем? О возвращении домой, о том, что им пора, о том, что у них билеты куплены на самолет, там, на автобус, на поезд. Они так организовались заранее, организовали свой отъезд, поэтому они разъезжаются. А еще не конец, но они разъезжаются. C'est qu'on dit que les latinos et d'Amérique latine et principalement, par exemple, les Brésiliens, ils sont indisciplinés, ils sont toujours en retard, blablabli, blablabla, d'accord? Забавно, да, потому что на самом деле какие распространены шаблоны такие, да, латиноамериканцы. Они не организованы, они не дисциплинированы, бразильцы. Да, ветер в голове, дисциплины никакой. Ну, короче, латиноамериканцы. Samba, oh, plage, son, ok. Et vous savez quoi? И вы знаете что? Okay. 18 000 personnes qui étaient dans la salle jusqu'à la fin de l'événement, ils ne sont pas partis. 18 тысяч человек, полный зал. И до самого конца события они никуда не ушли. Mais comment ils font à mettre 18 000 personnes dans l'événement? Ну как же они так делают, чтобы собрать 18 тысяч человек на событии? Vous avez la réponse, hein, dans tout ce qu'on est en train de parler, je suis en train de partager avec vous déjà. У вас есть ответ. У вас есть. Уже опираясь на все то, о чем я сейчас с вами говорил все это время. Attitude envers ton business. Отношение к твоему бизнесу. Les amis, ok? Друзья. Bon, ben, je vous remercie de m'avoir permis, de m'avoir motivé à faire une introduction comme ça, les amis, parce que
Voilà, même avec ce que je vais partager avec vous maintenant, encore une fois, c'est la première chose qui va, comment dire, qui va setuper, qui va influencer le reste, c'est l'attitude de chacun. Так вот, друзья, заодно поблагодарю вас за то, что вы дали мне толчок к тому, что я мог бы вот так с вами в самом начале поговорить, дать вам такое послание, потому что на самом деле первичная вещь, самое главное, которая даст нужные настройки для дальнейшего развития, успеха и всего-всего, это именно отношения. Ok, alors, Ну что ж, ça c'était, voilà, on va dire c'était la première partie. это была, скажем так, первая часть. Ok, maintenant, je vais rentrer dans le vif du sujet, c'est-à-dire ce que je voulais partager avec vous, mes amis, rapidement. Ну так вот, значит, теперь я перейду к основной теме, главной теме, друзья, которой я и хотел сегодня поделиться с вами. Donc aujourd'hui, ce n'est pas une conférence qui est préparée avec point 1, point 2, point 3, point 4, les slides, etc. C'est une conférence comme si j'appelais un de mes leaders de mon environnement et on parlait comme ça ensemble à brûle pour point. D'accord? Bien sûr, je sais ce que je veux partager avec vous. И сегодня это не какая-то конференция, где все запланировано, где все упорядочено, где есть план конференции, пункт 1, 2, 3, 4, темы подготовлены. Сегодня это не так. Сегодня это в такой форме будет проходить наша конференция, как будто бы я разговаривал с человеком, допустим, с лидером, да, у нас неожиданно разговор случился, вдруг позвонили друг другу, да, и вот так с бухты-барахты, сгоряча вдруг пошел разговор, вроде бы импровизации, да, и вот так вот я сегодня хотел бы поговорить с вами. Mais bien sûr, je sais ce que je veux toucher avec vous, d'accord? Ну, конечно, я-то знаю, заранее уже знаю, какие темы я хотел бы разобрать с вами, что я хочу вам сказать. Et c'est pour ça qu'on a une conférence. И вот почему у нас и идет эта конференция. D'accord? Donc, parce que je voulais la faire maintenant parce qu'en plus, dans 2 jours, je m'en vais. Demain soir, je fais la même type de conférence que pour la Géorgie. Я хотела эту конференцию провести именно сейчас, до отъезда. Завтра, кстати, я проводить буду такого же рода конференцию для Грузии отдельно. Je la fais à part parce que je vais parler en russe directement. Levan, il va me traduire online comme Irina maintenant, mais en géorgien. Comme ça, il n'y a pas 2 traductions. Я буду завтрашнюю конференцию проводить на русском сам, и Ливан будет напрямую с моего русского переводить на грузинский. Так не будет несколько посредников. D'accord. Et mardi, je m'en vais en Argentine pour 5-6 jours. Il y a un événement et je vais travailler avec l'équipe argentine. И во вторник я улетаю в Аргентину. Там будет событие 2-3 дня, и я там также проведу еще время с аргентинской командой. D'accord. Et ensuite, je reviens le 3 décembre à Vilnius, puisque j'habite à Vilnius. Pour ceux qui savent 3 декабря я возвращаюсь в Вильнюс, потому что я живу в Вильнюсе. Et le 6 décembre, déjà, je repars sur la route. И 6 декабря уже я снова буду в пути. Pour faire une tournée dans 4 villes dans les pays СНГ. Чтобы провести турне по 4 городам в странах СНГ. En décembre, avant Noël, parce que nous, ici, on a Noël le 24 décembre. Hein. В декабре успеть это сделать до Рождества, потому что у нас Рождество 24 декабря. Et donc, je pars le 6 et je vais rentrer le 23. И я уезжаю 6 и вернусь 23. Je vais aller à Ekaterinbourg. Я полечу в Екатеринбург. Surgut. Сургут. Тбилиси et Odessa. И Одесса. D'accord? Et Eric sera avec moi à Odessa. И Эрик будет со мной в Одессе. Donc voilà, c'est très chargé et je voulais, avant de partir et d'être dans toute cette dynamique, parler avec vous. Это очень-очень плотный график, и вот до того, как я войду в него, я хотел и поговорить с вами, еще до того. Comme vous le voyez, moi, j'ai l'attitude envers mon business. Как вы видите, у меня есть определенное отношение к моему бизнесу. D'accord? J'étais à Rio avec l'équipe de l'Argentine, je suis revenu, je repars cette fois en Argentine pour les aider, pour travailler avec eux. Я был в Рио-де-Жанейро, бок о бок со своей командой с Аргентины, и теперь я снова лечу к ним, на этот раз уже к ним, туда, домой, в Аргентину. Entre-temps, je fais des webinaires. По ходу дела я провожу вебинары. Je reviens et je vais chez vous. Я возвращаюсь, я еду к вам.
D'accord? C'est intensif, mais parce qu'il y a des moments où il faut mettre de l'intensité encore plus dans son business quand on sait ce qu'on veut. Это интенсивно. Но почему? Потому что есть такие моменты, когда надо больше темпа, интенсивности вносить в свою работу, когда знаешь, чего ты хочешь. Parce que je suis sérieux avec mon business, je suis sérieux avec mes équipes, je suis sérieux avec le support que je veux apporter aux équipes. Потому что я серьезен в своем бизнесе, я серьезен по отношению к своим командам, я серьезен по отношению к той поддержке, опоре, которую хочу дать своим командам. Et en faisant tout ça, je cherche partout les gens sérieux avec И qui on va faire vraiment le business, avec qui on va vraiment créer des grandes choses tous ensemble. делая это повсюду, я ищу действительно серьезных людей, с которыми мы и будем это все делать и поднимать, и развивать. Alors, les amis, Так вот, друзья, la stratégie qu'on a mis en place, je pense que la plupart d'entre vous, vous le savez, peut-être pas tous, mais en tous les cas, je vais revenir dessus, sur les points clés. стратегия, которую мы установили, которую мы запустили. Я думаю, большинство из вас в курсе, знают уже, но я по-быстрому сейчас все-таки пройдусь по основным моментам. La stratégie qu'on a mis en place, les amis, c'est d'arriver avec une super dynamique au mois de décembre. Стратегия, которая у нас запущена, друзья, это сделать так, чтобы мы раскрутили динамику и с этой отличной динамикой дошли до декабря. Parce qu'on veut faire du mois de décembre, le dernier mois de l'année, pour notre organisation, nos équipes, un mois pic. Et pourquoi pas le mois record de l'année. Потому что мы хотим, чтобы декабрь месяц для нашей команды был большим, крупным месяцем, настоящим успехом. И, может быть, сделать его рекордным для нас месяцем года. Почему бы и нет? Pourquoi décembre? Почему декабрь? Ben, d'abord parce que c'est le dernier mois de l'année, donc autant finir fort. Почему? Ну, во-первых, потому что это последний месяц года. Так почему бы не закончить ударно этот год? Fort, parce que quand on finit fort, en même temps, on prépare le terrain, entre guillemets, on prépare son équipe, on prépare son business à être fort et à démarrer fort pour l'année qui arrive derrière, qui s'ouvre tout de suite. Потому что когда мы таким образом ударно на волне заканчиваем год, тем самым мы как будто вспахиваем почву. Мы готовим почву для благополучного старта, для хорошего плодотворного начала следующего года. D'accord? Et parce qu'en décembre, les amis, il y a plusieurs choses, il y a tous les éléments qu'il faut qu'on peut utiliser pour justement, en décembre, tous ces éléments sont ensemble pour faire un effet de levier dans les résultats du maximum, du plus grand nombre de nos partenaires en décembre. И почему еще декабрь? Потому что в декабре собирается своего рода совокупность разных пунктов и моментов, которые делают так, что становится возможным сделать этот рывок и рывок в результатах для большинства наших партнеров. Alors, pourquoi? Parce que actuellement, et donc en décembre aussi, ça y sera, actuellement, il y a la promotion qui a été lancée, la promotion du voyage jeunesse, la croisière jeunesse pour les pays CIS. Почему? Потому что, во-первых, сейчас уже идет промоушен, и в декабре также будет идти промоушен, который объявлен на то, чтобы квалифицироваться на круиз. Круиз, который будет проходить в феврале. Non, la croisière, elle aura lieu en mai, mais le dernier mois de qualification, ça sera en février, et c'est Jeunesse Travel, la croisière pour la CIS. Это Jeunesse Travel, круиз для стран СНГ, круиз Jeunesse для стран СНГ. Квалификация уже идет, промоушен уже идет, и последний месяц его будет февраль. D'accord? Et au mois de décembre, il y a les éléments qu'il faut pour pouvoir faire un mois puissant pour que le maximum d'entre vous, des nouvelles personnes que vous allez démarrer, puissent se qualifier ou déjà avoir fait la plus grande partie de ce qu'ils ont besoin de faire pour se qualifier pour la croisière, pour avoir la croisière offerte par la compagnie. И в декабре со всем этим уже будет все необходимое у людей для того, чтобы уже в декабре большинство из вас, большинство партнеров могли
закончить свою квалификацию и квалифицироваться, набрать нужное количество баллов, соответствовать критериям и квалифицироваться на круиз. Pour pouvoir aider le maximum, parce que ce n'est pas juste soi, c'est pouvoir aider le maximum de gens de votre équipe à se qualifier aussi en décembre, il y a ce qu'il faut pour ça. И это не только думая о себе, да, это будет все сделано, все необходимое для того, чтобы помочь в декабре большему количеству людей, партнеров квалифицироваться ваших людей, квалифицироваться на круиз. D'accord? Ou en tous les cas, que le maximum d'entre vous et de vos gens ou de vos nouvelles personnes aient fait la plus grosse partie de leur qualification. Après, il ne restera plus qu'à finir, grâce à ce qu'il va y avoir en décembre. Или во всяком случае, чтобы у большинства у ваших людей, у вас, у ваших людей, у новых людей, которых вы будете подписывать в декабре уже была сделана большая часть критериев, большая часть дела для того, чтобы квалифицироваться на круиз, чтобы было сделано максимум, уже большая часть квалификаций, благодаря всему тому, что будет происходить в декабре. Parce que, les amis, informellement, inofficiel, c'est pas officiel, entre guillemets, en même temps, c'est officiel. Потому что, друзья, не официально, да, как бы это не официальная вещь, но в то же время это официально. D'accord? On sait, Мы знаем, sans qu'il y ait les détails finaux qu'on puisse transmettre déjà maintenant, mais on sait qu'en décembre, la compagnie, sur une période courte de temps, va lancer des promo packs topissimes pour les pays CIS. У нас нет всех деталей, но мы неофициально, в кавычках, и в то же время официально уже знаем, что в декабре компания запустит в продажу паки, просто улетные, потрясающие паки. D'accord? Il va y avoir des promo-paquets, des packs de promotion, on va dire. Будут промо-пакеты, промо-паки. Qui seront avec la direction Russie et avec la direction Ukraine, d'accord, sur les mêmes dates, normalement. В те же самые даты, да, во всяком случае так планируется, будут и в дирекции России, и в дирекции Украины. Il va y avoir des promo-packs qui sont des opportunités par eux-mêmes, sur le business par rapport à plusieurs points, et notamment 2 points cruciaux. Это будут промо-пакеты, которые будут давать огромные возможности в нескольких направлениях в бизнесе, огромные преимущества, и в частности очень большие преимущества в 2 основополагающих, самых главных пунктах. Parce que ces packs, les amis, ces packs vont donner Потому что эти пакеты vont donner beaucoup de travel points, de travel points, points de voyage. Будут давать очень много travel баллов. Un instant, les amis. Hop. Секундочку. Voilà. Donc, je pense qu'il y aura 2 packs, un moyen, un grand. Я думаю, будет 2 пакета. Один будет средний, один большой. Et bien sûr, moi, je parle que du grand. И, конечно, я говорю только о большом. Quand on aura l'information officielle qu'on peut montrer, donner, etc., on fera une décortication exacte de tous les avantages. Là, je vous en parle en gros, mais c'est quand même avec les informations les plus importantes qui sont assez claires. И когда у нас это будет объявлено, когда будет вся официально дана информация, тогда мы сможем уже разбирать по косточкам, да, все детали этих промо-паков, все преимущества, все плюсы. Но уже сейчас мы можем в общих чертах говорить об основных моментах, на которые они будут влиять и какие плюсы будут давать. Le plus gros pack des 2. Самый большой пак из этих 2. D'accord? Il va donner. Будет давать. Normalement, c'est pas une information officielle, mais normalement, ça sera comme ça, les amis. Hein? Это неофициальные сведения, но вообще-то, друзья мои, это должно быть вот так. C'est pour ça, les amis, c'est pour ça que voilà, je m'en remets encore à votre attitude. Вот, друзья, я опять-таки возвращаюсь к вашему отношению. Les amis, les informations que je vous donne là, c'est pas pour les mettre sur les réseaux sociaux. Информация, которую я вам тут сообщаю, она дается не для того, чтобы вы ее выставили в соцсети. Vous pouvez remarquer que j'ai pas fait un Facebook Live ouvert à tous.
Вы можете заметить, что на этот раз у меня не идет трансляции, у нас нету Facebook Live, который был бы открыт для всех. C'est parce que c'est quelque chose, OK, fermé, que je veux partager avec les gens de notre équipe et que ça reste entre nous. Bien sûr, vous pouvez parler, expliquer ça à vos gens, à vos invités, vous pouvez envoyer ça dans les WhatsApp de vos groupes, oui, mais pas sur les réseaux sociaux pour le moment. Конечно, это информация для вас, для вашей группы, вы можете об этом говорить, вы можете говорить в разговорах с вашими людьми, с вашими группами, передавать информацию устно таким образом, да, но не выставлять это в соцсети, в общий публичный доступ. Pas pour le moment, tant que c'est pas Пока clair, нет. pas annoncé officiellement par la compagnie. Пока это не официально, пока это не объявлено официально от самой компании, этого делать не надо. D'accord? Donc, normalement, Значит, avec ce pack, вообще-то с этим паком il va y avoir, outre les produits, il y a toujours dedans, OK, une quantité super de produits hit de jeunesse. кроме самой продукции, потому что всегда в таких паках содержится очень много самой популярной хитовой продукции Jeunesse. Plus je pense, le dernier nouveau produit, je pense. Плюс, я надеюсь, будет самый последний новый продукт, я так думаю, туда будет входить и он. Le Evoque, Evoque. d'accord? Vous pouvez voir là-bas aussi, là, les boîtes. Вот, можете посмотреть, там тоже стоят коробки. Parce que moi, j'ai commandé mon gros pack déjà à l'expo de Milan. Да, потому что я заказал свой большой пак еще на Экспо в Милане. D'accord? Je donne l'exemple. Я подаю пример. D'accord? Et parce que je veux les produits. И потому что я хочу продукт иметь. Donc, outre les produits, nouveaux produits, dans ce pack, il va donner, les amis, 100 travel points. Так вот, не считая самой продукции, нового продукта, там этот пак будет давать, друзья, 100 travel баллов. D'accord? Et la première qualification accessible à tous pour avoir une personne qui est qualifiée pour avoir la croisière offerte par Jeunesse. И первая квалификация, начальная квалификация для того, чтобы один человек был квалифицирован на круиз. C'est de faire minimum, d'accumuler au minimum, pendant la période de qualification, 190 travel points. Это накопить за период объявленного промоушена 190 travel баллов. Суммарно. Un pack. С одним паком. Bam, tu reçois 100 travel points. Tu as plus que la moitié déjà des points qu'il faut. Ты получаешь 100 travel баллов, уже больше половины того, что тебе надо. Et en achetant ce pack, и купив этот пак, les points de voyage que tu gagnes quand tu sponsorises une nouvelle personne avec des packs de démarrage, travel баллы, которые ты получаешь за подписание, когда ты спонсоризируешь нового человека в период промоушена. D'accord, il y a des points pour le basique, pour le suprême, pour l'ambassadeur. Есть определенное число баллов за basic, за supreme, за ambassadeur. D'accord. Par exemple, un ambassadeur, c'est en général c'est 25 points quand tu démarres un nouveau partenaire en première ligne avec un ambassadeur, ça te donne 25 points de voyage. К примеру, когда ты подписываешь нового человека в свою первую линию с амбассадором, это тебе дает обычно 25 travel баллов. D'accord. Ceux qui vont acheter ce pack pendant une certaine période de temps, je ne sais pas exactement, peut-être jusqu'à fin décembre. Те, которые купят эти паки на определенное время, я не знаю, сколько это будет длиться, может быть, до конца декабря. D'accord. Les points de voyage, ils seront doublés. Ça veut dire que, par exemple, au lieu de recevoir 25 points quand tu démarres une nouvelle personne avec un ambassadeur, ça sera 50. Эти наградные, в кавычках, баллы за подписание будут удваиваться. К примеру, вместо того, чтобы получить 25 за подписание человека с амбассадором, ты будешь получать 50. Entre parenthèses, les amis, information, chaque distributeur peut acheter maximum 2 de ces packs. В скобочках скажу, друзья, такое важное замечание. Каждый дистрибьютор может получить максимум, купить максимум на себя 2 таких пака. Le moyen et le grand, ou 2 moyens, ou 2 grands. D'accord? Средний и большой, или 2 больших, или 2 средних. D'accord?
Et regardez, И посмотрите, ça aussi, c'est un investissement smart. Quelqu'un qui achète 2 packs comme ça, il reçoit 200 travel points, il est qualifié pour la croisière. тоже, да, это называется проявлять сообразительность. Кто-то, кто покупает 2 таких больших пака, у него 200 travel баллов, все, он уже квалифицирован на круиз. Les nouveaux produits qualifiés pour la croisière. Продукт у него есть, новый продукт у него есть, он квалифицирован на круиз. Donc, ça, les amis, c'est un pack. Écoutez-moi bien, ça, c'est un pack extraordinaire pour vous qualifier et aider le maximum de gens de votre équipe à se qualifier pour la croisière. Так вот, слушайте внимательно. Этот пак – это просто выдающийся пак. Это нечто невероятное для того, чтобы помочь вам квалифицироваться и помочь вам квалифицировать максимум ваших людей на круиз. Maintenant, c'est pas fini. Il y a une autre chose que ce pack donne et c'est pas moins important que les travel points. C'est peut-être encore plus important. Je sais pas. En tous les cas, c'est aussi performant sur autre chose que les travel points. Дальше, это еще не все, да, есть еще другая вещь, которая тоже очень важная, не менее результативная вещь, чем travel баллы. C'est que quand vous achetez ce pack, vous recevez 20 000 CV dans votre jambe forte. Ça s'appelle les packs Power Leg. Когда вы покупаете такой пак, вы получаете 20 тысяч CV в вашу сильную ногу, сильную ветку. Ça s'appelle des packs Power Leg. Это называется les packs. Oui, pack Power Leg, Irina. Это называется пак Power Leg. То есть пакет сильной ноги. Ok. Ça veut dire quoi? Okay, vous savez que dans notre business, dans le plan marketing, un des moyens principaux de faire de l'argent avec lequel on peut faire le gros argent, c'est les cycles. Вы знаете все, что в нашем бизнесе один из главных способов, один из тех способов, с которым можно делать больше всего денег, это циклы, закрывать циклы. D'accord? Et que les cycles, ils se font parce qu'on construit 2 jambes, c'est-à-dire une équipe à gauche, une équipe à droite, et on développe ces équipes et les volumes. Et avec les volumes qui sont faits de chaque côté, le système prend les CV, d'accord? C'est les volumes commissionnables, qui calculent pour faire un cycle. Циклы делаются каким образом? Потому что развивается одна нога и другая нога, и система автоматически берет какое-то количество циклов запрограммированное с одной стороны и с другой стороны. Là où il y a le plus de volume, le système, il prend 600 CV. Там, где больше всего объема, система будет брать 600 CV. Et dans l'autre où il y a moins de volume, ça s'appelle la pay leg, il va chercher 300 CV. А с другой стороны, где меньше объема, она называется pay leg, то есть та нога, которая вам платит, там будут брать 300 CV. Voilà. Et les deux ensemble, ça fait 900 CV. Bam, un cycle, $35. То и другое, это получается 900 CV и один цикл. Один цикл – это $35. D'accord? Donc, dans le plan moderne, comme le plan mixte, hybride, binaire de jeunesse, в современном плане маркетинга, каким и является гибридный, смешанный, бинарный, гибридный план Jeunesse. D'accord? Une chose importante, c'est d'arriver à un moment donné qu'il y ait une jambe qui parte, et puis comme ça, après, il n'y a plus que l'autre jambe à développer. À un moment donné, on a les 2 jambes qui partent, et là on cycle. Vous cyclez. Цель дойти до того, чтобы появилась у вас одна нога, одна сторона, одна ветка, которая очень сильно развивается, крупно развивается, и потом, чтобы можно было сконцентрироваться в своей работе только на одной стороне. И таким образом та тоже рано или поздно начнет сильно развиваться, и потом только закрываются циклы. D'accord? Donc, en binaire, le but de tout le monde, c'est qu'à un moment donné, il y ait au moins un côté, OK, qui parte et qui fait du volume. Comme ça, on peut se concentrer au moins pendant un certain temps que sur le côté où on a 300 CV à faire pour faire des cycles. В бинаре, значит, главная цель – это сделать так, чтобы одна сторона резко выросла, да, чтобы там было все стабильно и большое, и тогда
можно сконцентрироваться, ну, хотя бы на какое-то время сконцентрироваться только на развитии одной стороны и закрывать цикл. Et là, pour la plupart des distributeurs, on va dire pour beaucoup de distributeurs et pour beaucoup d'entre vous, vous n'avez pas de jambes fortes. Vous êtes en train de développer les deux pour essayer, ok, de faire partir, ok, un côté et l'autre, etc. D'accord? C'est normal, И, c'est des étapes. и большинство дистрибьюторов компаний, и вы тоже, большинство из вас, вы не имеете одной очень сильной стороны, одной очень сильной ветки. Таким образом, вы вынуждены постоянно концентрироваться и там, работать и там, и там. Это нормальный этап. Все через это проходят. D'accord? Et la compagnie fait des packs comme ça qui permettent à un distributeur, en achetant un pack, de se retrouver avec 20 000 CV, bam, d'un côté. И компания выпускает такие паки, которые позволяют, когда дистрибьютор покупает такой пак, ему позволяет это получить 20 тысяч CV за один раз в одну ногу. Bam! Ça veut dire que pendant un certain temps, tu peux te focaliser que sur l'autre côté pour développer l'autre côté et en même temps, et à chaque fois tu cycles, à chaque fois que tu vas faire 300 CV de l'autre côté, tu fais un cycle parce qu'il y a déjà les points qu'il faut pour ça ici. Это означает, что это даст тебе возможность концентрироваться определенное время на работе только с одной стороны. Потому что каждый раз, когда ты будешь с этой стороны делать 300 CV, всего 300 баллов, да, у тебя система будет брать 600 с большой, и ты будешь закрывать циклы. Et quand tu as 20 000 CV d'un côté, mon ami, c'est le potentiel pour faire 33 cycles. И когда у тебя, друг мой, с одной стороны появляется 20 тысяч CV в одной ветке, потенциально это тебе дает возможность закрыть 33 цикла. D'accord? C'est le potentiel pour 33 cycles. Это тебе потенциал на 33 цикла. D'accord? Ça veut dire que de l'autre côté, pendant un certain temps, de l'autre côté, pour faire 33 cycles, il ne te reste plus qu'à faire 7500 CV. Это означает, что с другой стороны, чтобы сделать 33 цикла, тебе надо будет всего лишь сделать 7700 CV. 7500 CV, c'est l'équivalent de 15 ambassadeurs, pour donner un exemple. 7700 ou 500, j'entends pas. 7500. Чтобы сделать, тебе остается только сделать 7500 CV с одной стороны. Pour faire 7500 CV, Irina, c'est l'équivalent, pour donner un exemple, de 15 ambassadeurs. Чтобы сделать 7500 CV, это эквивалент, то же самое, что 15 амбассадоров. D'accord, c'est un exemple. Это пример. Et si tu fais ces 7500 CV en un mois, qu'est-ce qui se passe? Bam, tu passes Saphir 25. И если ты делаешь эти 7500 CV, да, то что тогда еще происходит? За один месяц. Ты за один месяц, то ты переходишь на Сапфира 25. Tu deviens Saphir 25, la première qualification qui te fait rentrer dans la catégorie des qualifications à cycle, dans la cour des grands. Это тебе дает возможность сделать первую ступень, первую квалификацию, которая основывается на циклах. Ты входишь в другую игру, да, это взрослая игра начинается, где уже все основано на циклах. 33 cycles, c'est un potentiel, donc le potentiel de 33 cycles, c'est un potentiel de gain de $1155, rien qu'avec les cycles. 33 цикла – это тебе потенциал заработка, combien? 1155 dollars. $1555. 155 dollars. OK? 100 000? 1155 dollars, Irina. Понятно, да? Les amis, pour que vous compreniez la valeur de ça. Друзья, чтобы вы поняли ценность этого. Quand grâce à Impact, tu as 20 000 CV qui se retrouvent dans ta jambe forte, on va dire, c'est comme si tu avais d'un coup un groupe de ce côté qui avait fait 40 ambassadeurs. Друзья, когда у тебя вдруг с одной стороны, да, благодаря одному паку, вдруг оказывается 20 тысяч CV, это эквивалент того, как если бы у тебя вдруг появилась группа,
которая взяла 40 амбассадоров. 40 ambassadeurs! 40 амбассадоров. Pourquoi? Parce que tu as acheté un pack. Почему? Потому что ты купил пак. Vous savez, Eric et moi, on a pris connaissance que la compagnie faisait ce genre de cadeaux, je peux dire, d'opportunités, de cadeaux avec des packs. On a découvert ça il y a un peu plus d'un an en arrière. On était déjà depuis 1 an et demi ou 2 ans dans jeunesse et on a dit, vas-y, parce que c'est long. Мы с Эриком, друзья, мы узнали, что компания проводит такие вещи, когда делает такой подарок своим дистрибьюторам, да, давая столько себе в сильную ногу. Мы узнали, что такое существует где-то год назад. Уже к тому времени мы год или полтора как были в Женес. Un instant, mes amis. Секунду. Et quand on a su ça, И когда мы об этом узнали, on a dit, mais c'est grave, c'est génial. мы сказали, это потрясающе, это же нечто невероятное. Une fois de plus, la compagnie, elle nous a étonnés en inventant des promotions qui vraiment, c'est ce que veut le réseau, c'est ce que veulent les gens, c'est ce que les gens ont besoin de mettre des CV d'un côté. Компания удивила нас в очередной раз своими поступками, находя такие вещи, давая людям такие вещи, которые действительно хотят люди, к чему стремятся люди, о чем мечтает сеть, о чем мечтают люди. Получить сразу кучу CV в одну ногу. D'accord? Quelqu'un qui achète 2 packs comme ça, c'est 40 000 CV d'un côté, c'est l'équivalent de 80 ambassadeurs. Кто-то, кто покупает 2 таких пака, у него сразу 40 тысяч CV в одну ногу. Это то же самое, что 80 амбассадоров. Les amis, normalement, avec ce pack-là, il y aura $400 de crédit bonus pour l'acheteur. Ça veut dire que sur sa prochaine achat, il a jusqu'à $400 de produits gratuits. И еще, вообще-то должно быть так, что к этому паку также будет такая опция, такое преимущество даваться, что это будет 400 баллов покупателю, кредитных баллов. Irina, $400 de crédit bonus à l'acheteur. На $400 кредитных баллов, кредитного бонуса покупателю. То есть, когда человек будет делать следующий заказ, потенциально он может получить на $400 бесплатно продукции. Ça veut dire que quelqu'un qui achète le premier pack, quand il va vouloir acheter, s'il va acheter le deuxième, ça lui coûtera déjà $400 moins cher. Это означает, что если кто-то купил первый пак и потом захочет купить второй такой пак, это уже ему будет стоить на $400 дешевле. D'accord? Ou s'il va acheter en deuxième pack, le petit pack qui donnera 10 000 CV sur la jambe forte. Или же, если как второй захочет купить маленький... Attends. Ça lui coûtera $400 moins cher. Или же, если он вторым захочет купить маленький пак, который будет давать 10 тысяч CV в сильную ногу, то это все равно будет ему стоить на $400 дешевле. Donc, les amis, je vous parle de ça comme ça pour que je ne voulais pas juste parler de la stratégie préparée pour avoir le maximum de gens dans vos équipes qui prennent ce pack sans revenir sur les points essentiels, les points opportunités, les points clés opportunités qui sont liés à ce pack. Так вот, друзья, я хотел с вами поговорить именно таким образом, да, чтобы это не было просто мотивационным, что вот, давайте, надо же брать паки, надо, чтобы у вас было как можно больше людей в сети, которые возьмут свои паки. Я хотела разобрать, действительно увидеть с вами преимущества, которые они дают. Parce que c'est vraiment un pack, un investissement intelligent et avec des avantages et des résultats immédiats. Потому что этот пак действительно является умной, умной инвестицией, которая дает очень далеко идущие преимущества. D'accord? Qui donne des résultats, des avantages immédiats que le distributeur qui achète ce pack, il peut tout de suite transformer ça en résultat, en avantage, en преимущество immédiatement. И к тому же это мгновенные
да, немедленно, мгновенно дает человеку результаты и преимущества. Как только он берет этот пак, человек сразу же мгновенно видит плюсы и получает результат. Et les amis, sans donner un chiffre exact, normalement, chacun de ces packs-là, il va И, donner... друзья, не буду давать конкретных цифр, да, но вообще-то каждый из этих паков. Et oui, les amis, j'avais envoyé un SMS à mon fils pour que du premier étage, il me monte un café. Да, я послала смс своему сыну по ходу дела, чтобы он мне сделал кофе с первого этажа сюда наверх, принес кофе мне. Voilà. Super. Супер. Vous me permettez de boire une gorgée de café. Да, вы мне позвольте выпить глоток кофе. Donc, les amis, normalement, chacun de ces gros packs Вообще-то каждый из этих больших паков donnera à l'upline будет давать аплайну entre 900 et 1000 CV. от 900 до 1000 CV. Peut-être 960, un truc comme ça, entre 900 Может, et 1000 CV. Может, каких 960, что-то в этом роде. От 900 до 1000 CV. Si je vous posais une question, et je ne vais pas vous entendre, mais peut-être que vous allez lever la main, vous allez écrire. Если бы я задал вам вопрос, ну, я вас не услышу, но так, может быть, вы поднимете руку или напишите сообщение. Qui voudrait avoir une grande équipe, encore plus grande que celle qu'il a aujourd'hui, et avec tous les partenaires de son équipe qui prennent ce pack? Кто хотел бы иметь большую команду, еще больше, чем у него есть сегодня, да? И чтобы все члены этой команды, все люди у него взяли такой пак. Qui voudrait ça? Кто этого бы хотел? Écrivez un peu sur le chat. Напишите немножко в чате. Ok. Tout le monde veut ça. Все этого хотят. Vous savez comment on crée ça? А вы знаете, как мы это создаем? On est un business de leadership. У нас есть бизнес-лидерство. De toute façon, Ouais. tous les business, mes amis, toutes les sphères, pour qu'il y ait de la croissance, c'est parce que ça marche sur le leadership, d'une manière ou d'une autre. В любом случае, в любом бизнесе, в любой сфере, для того, чтобы был рост, это всегда нужно лидерство, нужны лидеры. Это так устроено. Mais dans notre métier, Но в нашей профессии, d'accord, c'est vraiment un business de leadership et de leadership qui est basé sur le vrai leadership, c'est-à-dire sur l'exemple. это в нашей профессии, это действительно очень важная вещь, очень важная сторона. Это лидерский бизнес, который основывается на лидерстве. Et qui est le leadership basé sur l'exemple. Лидерство, основанное на примере. D'accord? Ça me fait penser à une phrase forte de Gandhi. Это припоминает мне одну фразу, цитату, очень сильную, которую сказал Ганди. Quand Gandhi il a dit « Soyez le changement que vous voulez voir dans ce monde. Soyez vous d'abord ce changement. » Ганди сказал: будьте сами той переменой, которую вы хотите видеть в этом мире. C'est fantastique. Это фантастически. D'accord? Donc, soit l'exemple, soit le premier à faire ce que tu veux voir se passer dans ton groupe maintenant et dans le futur. Так вот, будь примером, будь первым, который делает то, показывает пример в том, что ты хочешь, чтобы происходило в твоей группе в будущем. D'accord? Donc, non seulement il y a toutes les raisons, tous les avantages personnels de prendre ce pack, mais en plus, tu donnes un signal, tu montres un exemple, ok, à dupliquer, et ça va te permettre d'avoir beaucoup plus de personnes qui vont prendre ce pack, qui vont utiliser cette opportunité. Когда ты сам берешь этот пакет, ты не только получаешь сам сразу же мгновенно все плюсы, все преимущества, все, что дает этот пак, но ты тем самым еще и подаешь пример, ты подаешь сигнал, ты подаешь пример всем другим, которые видят, как делаешь ты, и тоже следуют за тобой. Таким образом, у тебя будет намного больше людей в твоей группе, в твоей команде, которые возьмут такой же пакет. Et oui, les amis, c'est une attitude de leader, mais il ne faut pas attendre de devenir un leader par le rank, d'accord, pour avoir une attitude de leader. Да, друзья, это лидерское отношение. Но не нужно ждать, пока ты благодаря своему рангу и квалификации поднимешься до статуса лидера, чтобы быть лидером.
quand tu seras saphir, élite, rubis, émeraude, diamant, tu auras une attitude d'émeraude et de diamant. Когда у тебя будет уже уровень, да, ранг там сапфира, 25-50, сапфир элита, рубина, там, изумруда, даймонда, тогда ты и будешь себя вести уже по-лидерски, OK, comme un émeraude ou un diamant. как изумруд или как бриллиант. Non, c'est parce que Нет, quand tu es encore un simple distributeur qui est en train de, de, de travailler pour lancer son business et déjà là, tu travailles pour avoir la meilleure attitude possible, OK, et donner l'exemple. C'est pour ça que tu ouvres les portes qui permettent de devenir Saphir 25, Elite, blabla, blabla. это потому что, когда ты будешь еще простым дистрибьютором, когда ты будешь еще развивающимся дистрибьютором, ты будешь делать все возможное, чтобы делать вещи правильно и чтобы подавать правильный пример и вести себя по-лидерски, иметь лидерское отношение. Именно это откроет двери тебе к вышестоящим рангам, к тому, чтобы стать и сапфир-элитами, рубинами, изумрудами, бриллиантом и так далее. D'accord? Donc, les amis, Друзья, quand il y a des moments comme ça et des packs comme ça, il faut le prendre, il faut investir. Et quand tu vas parler à tes équipes ou à tes invités et que tu as fait toi-même ce pack, tu n'as pas la même attitude quand tu en parles. так вот, друзья, когда выходят такие пакеты, да, когда наступает такой момент, нужно вкладываться в них, нужно делать правильные инвестиции, нужно их брать, нужно быть готовым к этому и инвестировать. Потому что потом, даже когда ты будешь говорить со своими людьми, с новыми людьми или со своими просто людьми, у тебя об этих паках, об этих пакетах, у тебя будет совсем другое влияние, совсем другое отношение к тому, что ты говоришь, потому что ты уже сделал. Oui, mais moi, je voudrais bien, mais moi, je ne peux pas parce que en ce moment, j'ai problème d'argent, blablabla, blablabla. Да, я хотел бы, да, но я не могу сейчас, потому что именно сейчас у меня проблемы, у меня финансовые проблемы с деньгами, проблемы, у меня то и то. OK. Qu'est-ce que tu vas dire à ton distributeur ou à ton invité quand il va te dire waouh, c'est А что, super, mais là, j'ai pas l'argent pour ça, ou je peux pas, ou j'ai tel problème. Tu vas lui dire quoi? а что ты скажешь тогда своему дистрибьютору или человеку, который у тебя на встрече, который скажет, вау, какой классный пак, какие классные возможности, но я сейчас не могу. У меня сейчас нет денег, у меня финансовые, у меня такие-то проблемы, у меня то и все. Что ты скажешь? Qu'est-ce que tu vas lui dire si toi, tu sais que tu te trouves les mêmes excuses? Что ты ему скажешь, если ты знаешь, что ты сам себе внутренне находишь те же самые оправдания? Ah, ouais, d'accord? Par contre, toi, OK, si c'est difficile pour toi et tu le fais, tu te fais mal. Tu sais quoi? C'est comme en sport. Pour grimper, pour réussir et changer sa vie, il faut se faire mal. Sainement, bien sûr. Но если тебе tяжело, и ты через «не могу», через боль все равно делаешь это как в спорте, знаешь, если хочешь стать чемпионом, добиться результатов, нужно делать иногда что-то через боль, превозмогая себя, через трудности. Bol dans le sens sain du terme, hein? Да, в здоровом смысле Dans le слова, sens в хорошем, позитивном я имею в dans виду. le sens sportif du terme, c'est-à-dire, OK, tu veux devenir champion, OK, devenir une star et changer ta vie, OK, entraîne-toi, fais-toi mal, mais c'est mal dans ce sens-là, В спортивном. c'est pas se blesser. Это в спортивном смысле слова, да. Хочешь чемпионом быть, хочешь получить медаль, давай, паши, Не только через боль, médaille, OK, превозмогай себя. не только médaille, Irina, OK, devenir une star, faire de la monnaie, changer ta vie. Не только медаль, но стать звездой, зарабатывать большие деньги, менять себе жизнь. Да, тогда паши, тогда тренируйся через боль, превозмогай себя. Именно в этом смысле слова я имею в виду. В OK, donc, спортивном. quand il y a un investissement intelligent et efficace à faire comme ça, même si tu dois te faire mal, fais-toi mal, parce que à travers ça, tu vas grandir et tu vas faire grandir ton business. Потому что когда можно сделать вот такие вот умные инвестиции, да, даже если это через боль, иди все равно делай через боль, превозмогай себя, потому что только так ты вырастешь и поднимешь свой бизнес. Vous voyez, moi, j'ai aucun complexe à vous parler de ça. Видите, у меня нет никаких комплексов, чтобы с вами говорить об этом. OK? Pourquoi? Почему? Parce que je suis diamant, OK, j'ai pas de problème pour acheter un pack comme ça. Потому что я бриллиант, потому что у меня нет никаких проблем, чтобы купить себе такой пак.
Non, c'est pas ça qui me fait que je suis sans complexe pour parler de ça. Нет, не это влияет на то, да, что у меня нет никаких комплексов, чтобы говорить об этом. C'est parce que je l'ai fait des dizaines et des dizaines et des dizaines de fois avant vous, ça, dans ma carrière. Потому что я делала это десятки, десятки, десятки раз до вас за время своей карьеры. Quand j'étais à des niveaux, niveau, ça me rappelle Kung Fu Panda, vous savez? Je fais une parenthèse. Hein. Когда я был на уровнях, вы знаете, ну, это мне, я смеюсь, потому что напоминает это мне кунг-фу панда. Le, Я такое dessin, отступление. le dessin animé. Мультик кунг-фу панда. Quand, quand, le, quand le panda, il arrive je ne me rappelle plus son nom d'ailleurs, quand il arrive à premier entraînement avec le master Sifu, là, qui... Когда панда приходит на первую свою тренировку, да, в мультфильме, там, к этому мастеру, там, который ему преподает. Et il lui dit, le master, il dit, bon, t'as quel niveau de Kung Fu, toi? Мастер у него спрашивает, ты на каком уровне кунг-фу? Moi, je suis plutôt débutant. И тот говорит, ну, я как? Ну, я скорее начинающий. Ouais, mais quoi, t'es niveau 1, 2, 3, 4, 5. Il dit, je serais plutôt niveau 0. И тот говорит, ну, ты какой уровень? Там 1, 2, 3, да, 4. На каком уровне стоишь? Тот, ну, я так скорее на уровне 0. Alors le maître lui dit, mais ça n'existe pas le niveau 0. Значит, мастер ему говорит, ну, такого уровня нет у нас, не существует уровень 0. Allez, montre-moi ce que tu sais faire. Покажи мне, что ты умеешь делать. Bon, il fait une catastrophe. Ну, и тот показывает там всякие черти что, катастрофу. Et après, le master, il lui dit, maintenant, je sais que le niveau 0, il existe. А мастер смотрит на него и говорит, ну да, теперь я знаю, что уровень 0 существует. Ok, donc, en network marketing, quand j'ai eu le niveau 0 ou moins 1 ou 1 ou 2, etc., à toutes ces étapes-là, ok, j'ai fait ça, pas parce que je suis diamant. Так вот, когда я еще был в сетевом маркетинге на уровне 0, на уровне 1, 2 и так далее, да, я делал такие вещи, да, я уже делал это, и потому что я знал, что это нужно. C'est pareil pour Eric, pareil pour Flora, c'est pareil okay, pour Natacha, c'est pareil pour Nadia, c'est pareil pour tous les leaders, pour les leaders géorgiens, ils ne sont pas là aujourd'hui, mais Nino, Levan, Bia, Irma, on passe tous par là, c'est normal, et grâce à ça, on construit notre business. То же самое было и у Эрика, то же самое делала Флора, делала то же самое делала Надя, то же самое делала Наташа, то же самое грузинские лидеры, да, сегодня их тут нет, но они тоже через это все проходили, да, и Нино, Ливан, Гия, Ирма, Et это нормально. C'est la même chose dans les équipes en Italie, en Argentine, au Bangladesh, si tu veux que le И то business же avance, самое в командах в Италии, в Аргентине. Vas-y. То же самое в командах Италии, в командах Аргентины, в командах Бразилии, то же самое. Partout, d'accord? La seule différence, mes amis, c'est que dans ma carrière avant jeunesse, il n'y a jamais eu des packs qui donnaient des points comme ça sur un côté. Hein. Jamais. Единственная разница – это то, что за мою карьеру раньше, да, до ЖНС, никогда не было таких паков, которые давали тебе баллы в одну сторону, в одну ногу. Никогда. Je vais même vous dire un truc, mes amis. Ce genre de pack qui donne autant de travel points et surtout qui donne des points sur la Power Leg, il y a peut-être une fois par an, la compagnie permet ça. Une fois par an. Я даже больше вам скажу. Такого рода пакеты, которые дают столько travel-баллов и которые, главное, дают столько баллов, столько CV в Power Leg, в сильную ногу, компания даже позволяет себе это не больше одного раза, может, один раз в год только позволяет себе выпускать такие паки. Une fois par an. Раз в год. Et n'importe quel distributeur, et même n'importe quel leader, même le leader qui n'a pas besoin de CV dans la jambe forte parce qu'il a déjà tout ce qu'il faut. И любой дистрибьютор, любой лидер, которому уже есть CV, не нужны в одной ноге, потому что у него и так уже есть все, что надо. D'accord? Au moins une fois par an, tu dois prendre un gros pack de quelque chose.
Хотя бы один раз в год. Ты должен взять большой пак чего-то. Ok, ok, c'est l'exemple, c'est rester en forme, c'est utiliser une super promo à un moment donné. Это пример, да? Это пример, который ты подаешь. Это к тому же позволяет тебе оставаться в хорошей форме в течение года. Et c'est parce qu'au moins une fois sur l'année, tu profites d'une des opportunités des gros packs, parce que c'est une opportunité. Потому что хотя бы раз в год ты пользуешься шансом, да, возможностями, которые тебе дает большой пак, потому что на самом деле это шанс, за который надо хвататься хотя бы раз в год. Parce qu'il y a un nouveau produit qui sort, parce que ceci, parce que cela, bam, tu le prends. Потому что выходит новый продукт, потому что то, потому что это, бам, ты его берешь. Ok, les amis, à Milan, j'ai acheté un gros pack. Pas parce que j'ai besoin de CV sur une jambe. Друзья, в Милане я купил большой пак. Это не потому, что мне нужны куча CV в поверлек. Eric aussi, il a acheté le gros pack à Milan. Эрик тоже купил большой пак в Милане. Pourquoi? Parce que il y a un nouveau produit, l'e-box, ok, on le veut et en même temps on a plein d'autres produits qu'on a besoin, qu'on utilise, ok, bam, on le fait. Почему? Потому что выходит новый продукт, e-box, и нам он нужен, мы его хотим, да? И к тому же там еще куча другой продукции, которую мы используем, которая нам нужна. Et parce qu'en même temps, ça nous a donné, pardon, ça nous a donné les travel points qu'on a besoin aussi. И потому что одновременно это дало нам travel баллы, которых мы нуждались, тоже дало. Donc, pensez à ça, les amis. Vous savez, il y a un exemple. Il y a un exemple, je tâche de le faire court parce que je veux toucher d'autres points et puis, puis après aller à la fin de notre conférence. Так вот, есть такой пример, я постараюсь быстро, да, сказать, потому что я хотел бы перейти к следующему пункту и потом уже подходить к концу конференции. Les amis, dans Друзья, le business, réinvestir régulièrement de l'argent, il y a deux types d'investissements. C'est l'investissement que l'on fait en argent et l'investissement que l'on fait en effort, en travail, en coachant d'autres personnes, en s'investissant dans d'autres personnes avec le travail qu'on fait avec eux, d'accord? В бизнесе регулярно надо делать инвестиции, повторные инвестиции, вложения в свой бизнес. Есть два вида инвестиций. Первый – это финансовые инвестиции, деньги, которые мы регулярно вкладываем в свой бизнес. И инвестиции такие, ну, не нематериальные инвестиции. Это наши вложения в людей, это работа, это то, что мы отдаем, да, наш труд, наши вложения, это то, что та помощь, которую мы даем людям. То есть все те вложения, все, что мы вкладываем в людей, и все то нематериальное, что мы вкладываем в бизнес. D'accord, l'investissement en effort, en travail que l'on fournit et avec les autres. Это работа, это труд, усилия, которые мы вкладываем, и то, что мы в других вкладываем. Et l'argent. И деньги. Voilà. Il y a ces deux investissements à faire régulièrement pour nourrir son business, mettre du fuel dans son business et faire avancer et grandir son business jusqu'au moment où ton business, bam, il change ta vie. Есть эти вот два рода инвестиций, которые постоянно нужно делать. Вкладывать до того момента, пока твой бизнес не вырастет окончательно и не будет в нем такой взлет, который уже изменит твою жизнь. D'accord? Et si on regarde l'histoire des compagnies modernes, il y a des compagnies qui n'ont pas fait ces investissements, qui sont restées pour juste maintenir ce qu'ils avaient, et aujourd'hui, ces compagnies ont disparu. Если мы посмотрим на историю наших времен, да, на определенные компании, то были такие компании крупные, которые не вкладывались особо в развитие, не делали этих инвестиций, да, а делали только минимум для того, чтобы сохранять форму, оставаться на плаву, сохранять существующую ситуацию. Okay. И они исчезли. Nokia, c'était les number one. Aujourd'hui, Nokia, ça a disparu, entre guillemets. Nokia была номер один, да? Сегодня Nokia где? Исчезла, в кавычках. BlackBerry, c'était en train de devenir les top, les number one. Ils sont où aujourd'hui? Disparus. BlackBerry, да? Они росли, они развивались так, что практически становились номер один. Они уже рвались к этому, чтобы стать номер один в мире. Все, где они сейчас? Исчезли. Par contre, Apple, papapam,
papapam. Samsung, papapam, papapam, papapam. А Apple вверх, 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 вверх. Samsung тоже шаг за шагом, вверх, вверх, вверх. Et moi, je vois dans notre business, c'est pareil, adapté à nous-mêmes. On est une compagnie, chacun de vous, vous êtes une compagnie, vous êtes le président, directeur général de votre compagnie en développement. И я, глядя на наш бизнес, вижу то же самое. Да? Каждый из вас, все мы маленькие компании. Каждый из нас сам для себя является компанией, отдельной компанией, да, которая развивается здесь. И мы сами в этой компании генеральный директор, да, президент компании. Et moi, je vois, ok, je vois des distributeurs, je vois même certains leaders dans certaines structures qui sont là depuis plein de temps et qui juste, ils maintiennent ce qu'ils ont. Ils s'investissent pas ou plus dans le travail et dans les gens et ils investissent pas non plus à certains moments pour faire des smart investissements comme ceux dont on parle aujourd'hui. И я вижу здесь некоторых людей, даже вижу некоторых лидеров, да, которые здесь давно. Я вижу, что они не Pas chez nous, делают. hein, dans d'autres structures. И не у нас, да, ну вот в других структурах. Я вижу таких людей, которые не вкладываются, которые не делают таких вложений в определенные моменты в компании своей, в определенные моменты они не делают этих умных инвестиций, да, умных вложений, таких рывков, которые нужны для поднятия. Ils font ni les investissements pour développer leur groupe ou développer de nouvelles situations, investissements de travail et avec les gens, et ni avec les investissements financiers smart. Они не делают инвестиций, не делают вложений не для того, чтобы давать толчок своим людям, развивать группы, вложения своим трудом, да, и также то, что они должны вкладывать в своих людей. Они этого не делают. И также не делают финансовых вложений, не делают таких самых умных инвестиций, которые регулярно надо делать в свой бизнес. Donc, ok, ça bouge pas, ça И у monte них pas. не двигается, не сдвигается, нет движения, роста нет. Ne devenez pas ou ne soyez pas ou ne devenez pas le Nokia ou le BlackBerry ok, de votre business, d'accord, mais plutôt le Apple, le Samsung ou le jeunesse de votre business, d'accord? Не становитесь вот такой Nokia или BlackBerry в вашем бизнесе. Становитесь скорее Apple, Samsung или просто jeunesse в вашем бизнесе. Pourquoi Jeunesse est la compagnie, ok, la plus jeune compagnie à milliard à la croissance la plus rapide dans toute l'histoire de l'industrie de la vente directe? Почему Jeunesse является компанией на миллиарды с самым быстрым ростом за всю историю сетевого маркетинга? Parce que Jeunesse, ils s'endorment pas sur leur laurier, ils réinvestissent dans le réseau, dans l'innovation, dans le développement. Почему? Потому что Jeunesse не засыпают на лаврах, они делают повторные инвестиции в развитие, в инновации, да, которые в компании. Et ils sont même intelligents au point de faire des packs, ok, qui donnent des power legs. Они даже настолько умны, что выпускают пакеты, которые дают баллы в сильную ногу. D'accord? Donc, les amis, так вот, друзья, la stratégie, стратегия, d'accord? La stratégie est comme ça. La stratégie, c'est d'être prêt, que vous ayez la plus grande ressource de gens, le plus grand nombre de gens sérieux possible dans votre équipe en décembre qui vont être intéressés, attirés par ces packs et qui vont vouloir profiter de ces packs. Друзья мои, стратегия такова. Это чтобы у вас было как можно больше людей, как можно больше человеческих ресурсов, да, в вашей команде, в вашей группе, которые в декабре будут готовы, будут заинтересованы, да, и будут готовы, чтобы покупать эти паки. D'accord? Pourquoi? Parce que ça, ceux qui vont bien utiliser cette stratégie au mois de décembre, ok, vous allez augmenter vos résultats. Почему? Потому что те, которые хорошо используют эту стратегию, в начале декабря вы увеличите свои результаты. D'accord? Normalement, la promotion, les dates, normalement, c'est du 7 décembre au 13 décembre. Вообще-то даты, да, должны быть где-то так, с 7 по 13 декабря. D'accord? Se préparer pour faire une semaine de folie. Приготовиться к тому, чтобы это была сумасшедшая неделя. D'accord? Parce que ceux qui vont bien travailler sur ça,
au mois de décembre, vous allez augmenter vos rangs. Il y a plein de gens qui vont pouvoir atteindre Saphir 25, qui ne sont pas encore Saphir 25 si vous faites bien cette stratégie. Потому что те, которые хорошо подготовятся, те, которые будут использовать эту стратегию, то они поднимутся до Сапфира 25, если вы пока что еще не Сапфир 25. Si vous utilisez bien cette stratégie, beaucoup d'entre vous peuvent se jouer le Saphir 25 en décembre. Если вы будете использовать эту стратегию, очень многие из вас, вы сможете добиться Сапфира 25 в декабре. Et donc, il y aura des nouveaux Saphir 50, des nouveaux Saphir Elite, peut-être des nouveaux rubis, peut-être des émeraudes, qui sait? И значит, будут новые Сапфир 50, новые рубины, новые изумруды, и, может быть, почему бы и нет. Et même si certains d'entre vous n'arrivez pas à Saphir 25, en utilisant cette stratégie, ça va vous permettre de multiplier par 2 ou par 3 ou plus, au moins, vos résultats habituels. И даже если некоторые из вас не достигнут Сапфира 25, то тот труд и те усилия, которые вы будете тут прилагать в этом плане, в этой стратегии, да, это поможет вам, во всяком случае, в 2 раза или в 3 раза увеличить свои результаты. Или больше. Ou plus. Или D'accord? больше. Et regardez, les amis, pour finir sur ce thème des avantages. И смотрите, друзья, чтобы закончить эту тему, да, преимущества. Avec 20 000 CV d'un côté, 20 тысяч CV с одной стороны, je vous ai dit, de l'autre côté, vous avez besoin de faire 7500 CV pour faire 25 cycles. Я вам говорю, с другой стороны, вам надо будет делать всего лишь 7500 CV, чтобы вы могли закрыть 25, pour faire 33 cycles, oui. Attends. Чтобы сделать pour faire 25 cycles. Чтобы сделать 25 циклов. D'accord? Et j'ai dit, c'est l'équivalent de 15 ambassadeurs. И я говорю вам, это эквивалент 15 амбассадоров. Mais avec le pack dont on parle, qui donne, on va dire, 960 CV. Но с тем паком, о котором мы с вами говорим, который дает, скажем так, 950 CV. 960. 960 CV. C'est entre 7 et 8 packs comme ça. Это от 7 до 8 паков таких. Vous avez 8 personnes qui veulent profiter des avantages de ces packs-là dont je parle depuis tout à l'heure. 8 personnes, bam, et vous faites les 7500 CV et vous êtes Saphir 25. У вас 8 таких человек, которые заинтересованы, которые хотят такие паки, хотят преимущества таких паков. И бах, все, вы сделаете Сапфира 25. D'accord? Donc, comprenez, ça, c'est des stratégies intelligentes. Поймите, это умная стратегия. Maintenant, это грамотная стратегия. Maintenant, mes amis. А теперь, друзья. Écoutez bien. Послушайте внимательно. Vous êtes bien là, toujours concentré, parce que je sais qu'en webinar, c'est plus difficile de rester longtemps concentré, d'accord? Вы здесь, вы все сконцентрированы, да? Потому что я знаю, что когда это онлайн, когда идет вебинар, то тогда тяжелее держать концентрацию. Donc, dites-moi si vous êtes bien là. Levez les mains, écrivez quelque chose, faites-moi voir que vous êtes bien là. Так, скажите мне, что вы здесь. Поднимите руку, да, или напишите сообщение, что вы здесь и слушайте. Dans le chat. В чате. Ok. Vous êtes là, génial. Так, вы здесь, хорошо вижу. Alors, Супер. Écoutez bien, les amis, parce que là, on passe à une autre phase qui est liée à cette stratégie, d'accord? Послушайте, друзья, потому что сейчас мы переходим к другой фазе, которая связана с этой стратегией. D'accord? Mes amis, le but, la stratégie de novembre. Друзья, цель и стратегия ноября. C'est pas simplement d'attendre décembre. Это не просто в том, чтобы ждать декабря. Et de préparer l'argent pour profiter de ce pack et de travailler avec vos gens pour qu'il y ait le maximum de vos gens qui préparent l'argent pour profiter de ces packs. И готовить деньги, чтобы взять эти паки, как только можно, и готовить ваших людей, чтобы готовили деньги, да, держали, чтобы как только появится, они взяли эти паки. Oui, on parle de ça à l'avance pour que le maximum de gens prévoient l'argent pour ça. Да, мы говорим об этом заранее, для того, чтобы максимум людей, они подготовились, имели деньги. Mais Но la stratégie, mes amis,
Стратегия, друзья мои, en novembre. в ноябре. C'est pas juste attendre décembre. Это не просто ожидание декабря. C'est d'augmenter, entre guillemets, les ressources de votre réseau. Dans le terme ressources, de manière positive, je veux dire le nombre de partenaires qu'il y a dans votre réseau, dans votre équipe. Это увеличивать ваши ресурсы, увеличивать количество партнеров, которые есть в вашей сети. Augmenter le nombre de distributeurs dans votre groupe qui vont être en mesure de comprendre l'opportunité de ces packs et d'acheter ces packs, d'utiliser ces packs. Увеличивать количество дистрибьюторов, которые будут способны понять преимущества, ценность этих паков, да, осознать и брать эти паки. D'accord? Et qui vont prendre ces packs et qui vont se qualifier pour la croisière et qui vont profiter de la Power Leg. И которые возьмут эти паки, которые квалифицируются на круиз, и которые укрепят свою сильную ногу. Parce que le but, c'est que vous vous qualifiez pour la croisière et que vous ayez encore plus de gens que l'année dernière de votre équipe qualifiés à la croisière. Потому что цель в том, чтобы вы квалифицировались на круиз, и чтобы у вас было еще больше людей, чем в прошлом году, которые квалифицированы и едут в круиз. Parce que sur ça aussi, je ne vais pas en parler maintenant, sinon ça serait trop long, mais aussi, la croisière, ça a un impact sur votre business avant, pendant et après. Потому что тоже, да, я не буду сейчас развивать эту тему, иначе это будет очень долго, но круиз имеет огромное влияние на ваш бизнес тоже, до, во время и после. D'accord? Au plus vous avez de gens à la croisière, au plus ça impacte votre business. Avant la croisière, pendant la croisière, après la croisière. Чем больше у вас людей на круизе, тем больше это влияет на ваш бизнес. До круиза, во время круиза и после круиза. Donc, mes amis, actuellement, et combien il reste? 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Il reste 7 jours. Так вот, друзья, в данный момент, и осталось еще 7 дней. En novembre, d'accord? В ноябре. Et après, jusqu'au 7 décembre, avant que ça démarre. Потом еще до 7 декабря, пока это не началось. Là, actuellement, mes amis, là où tout le monde, je veux que tout le monde se focalise dessus pendant 7 jours. 7 jours, c'est court, tout le monde peut faire ça, tout le monde peut se mettre en campagne, en challenge, pour être dans un rythme intensif tous les jours pendant 7 jours. Я хочу, чтобы сейчас все сконцентрировались на этом, потому что все могут войти в этот ритм, все могут войти в это, да, и сконцентрироваться на 7 дней на этом. Tout le monde peut se challenger pendant 7 jours pour être dans un rythme beaucoup plus intensif que d'habitude. Все могут принять такой вызов для себя, да, чтобы поддерживать ритм гораздо более интенсивный, чем в обычное время. C'est pas un marathon, c'est un sprint de 7 jours. Это не марафон, это спринт на 7 дней. D'accord? Pour démarrer le maximum de nouvelles personnes en première ligne et dans votre équipe. Чтобы подписать максимум новых людей в первую линию и в ваши команды. Pourquoi vous pouvez faire ça? D'abord parce que vous avez une raison pour le faire. Почему вы можете сделать это? Во-первых, потому что у вас есть настоящая причина, повод для этого. D'accord? Parce que quand vous parlez qu'il y a une croisière et que vous parlez à un invité qui peut non seulement démarrer un business pour changer son futur, mais en plus il peut se qualifier dans les mois qui viennent à une croisière gratuite, ça c'est un truc qui attire les gens. Потому что когда вы говорите с новым человеком, да, вы знаете, что он не только может начать свой бизнес приглашенным человеком, гостем. Вы знаете, что он не просто может начать тут свой бизнес, он к тому же имеет возможность квалифицироваться на бесплатный круиз. D'accord? Et ça attire les gens. Это привлекает людей. Ça attire les gens à démarrer, ça attire même les networkers d'autres compagnies à venir avec vous. Это привлекает, притягивает людей, это подталкивает их к подписанию и даже привлекает к вам сетевиков из других компаний. D'accord? Et parce que la stratégie, là, actuellement, mes amis, c'est de démarrer les gens pas avec un ambassadeur. И потому что стратегия, друзья, на данный момент, это подписывать людей не с амбассадорами. D'accord? Habituellement, on dit, OK, les amis, ambassadeur. Là, actuellement, il faut être comment on dit? Il faut être honnête avec les gens. Il ne faut pas les démarrer avec un ambassadeur. Maintenant, il faut leur dire qu'est-ce qui va arriver, qu'ils soient prêts pour ça. Обычно мы говорим, надо подписывать людей с амбассадорами, Но сейчас стратегия в том, чтобы говорить людям, что сейчас придет, да, чтобы они были готовы к этому. Il faut qu'on soit honnête avec les gens.
Надо, чтобы мы были честными с людьми. Ne pas les faire investir maintenant dans un ambassadeur alors que dans quelques jours, il y a un pack encore plus puissant que l'ambassadeur. Не заставлять их инвестировать прямо сейчас в амбассадор, когда мы знаем, что через несколько дней будет пак, который гораздо сильнее, мощнее, чем амбассадор. Donc, ça veut dire qu'aujourd'hui, vous démarrez des gens avec des basiques. Это означает, что сегодня вы подписываете людей с бейсиками. Écoutez bien, Послушайте là, внимательно. c'est pas juste la motivation, tralala, c'est quoi faire. Это не просто сейчас мотивация там и так далее. Это конкретно, что надо делать. OK? À démarrer les gens avec un basique en leur disant, tu sais, d'habitude, OK, le meilleur pack pour démarrer avec lequel on travaille, c'est l'ambassadeur parce que blablabla. Mais là, OK, je te conseille de ne pas prendre l'ambassadeur. Tu sais pourquoi? Parce que dans X jours, il y a un pack comme ça, qui te donne tel avantage, la croisière, le power leg. Donc, je veux que tu sois prêt pour profiter de ce pack-là. Вы подписываете людей с бейсиком, вы объясняете человеку. Обычно самая лучшая стратегия – это подписываться и включаться в бизнес с амбассадором. Но сейчас мы знаем, что через несколько дней появится пак. Да, это потрясающий пак, супер, который дает огромные преимущества, который дает столько-то баллов, сильную ногу в поверлег, который дает столько-то там продукта, который дает к тому же возможность квалифицироваться на круиз, да, дает travel баллы на круиз. Et je veux que tu profites de ça, que tu te qualifies pour la croisière, que tu aies les power legs. И я хочу, чтобы ты воспользовался именно этим, чтобы ты поехал в круиз, чтобы ты получил баллы в поверлег. D'accord? Et surtout, avec toi, c'est qu'on crée une équipe qui vont pouvoir aussi, comme toi, profiter de ça quand ça va arriver en décembre. Et comme ça, ton business, il va décoller rapidement. И там уже с тобой конкретно, надо, чтобы это у тебя еще были люди, чтобы ты привел людей, чтобы твоя команда тоже, как только придут, да, могли брать этот пак и тоже могли квалифицироваться на круиз. Bam, et vous démarrez les gens avec des basiques. И вы подписываете людей с бейсиками. N'oubliez pas une chose aussi, c'est qu'actuellement, vous avez une promotion qui s'appelle Lead to Success. Не забывайте также, что сейчас у вас идет промоушен, который называется «Путь к успеху», Lead to Success. D'accord? Regardez, vous démarrez un nouveau maintenant. Смотрите, вы подписываете сейчас новичка. Avec un basique. С бейсиком. OK, vous travaillez avec lui pour qu'il démarre, je sais pas, 4 ou 5 nouveaux, d'accord? Вы работаете с ним, чтобы он подписал там 4 или 5 своих новичков. 4 en première ligne, 1 derrière, par exemple. Там 4 в первую линию, 5 за ними, к примеру. Avec des basiques. С бейсиками. En préparant tout le monde pour les packs qui arrivent. Подготавливая всех к приходу паков. Et vous avez votre nouveau qui a fait exécutif, qui a fait plus que 450 CV bien répartis, et il prend le premier bonus de $100 de la promotion Lead to Success. И у вас есть человек, который сделал первую свою квалификацию, он сделал специалиста, 450 CV, у него правильно распределенные они, да, и он получает первую свою премию, $100 по промоушену Lead to Success. Et après, vous continuez sur le deuxième bonus, troisième bonus, etc. Et vous faites ça avec chacun. И потом вы продолжаете дальше, чтобы получить второй бонус, третью премию, четвертую и так далее. Так вы делаете с каждым. Avec chacun des nouvelles personnes qui démarrent, OK, vous travaillez comme ça. С каждым из новеньких людей, которые у него подписываются, вы работаете вот так. Un basique, c'est comme ça se démarre, un basique, comme ça. Basic, это запросто, вот так, запросто подписывается. D'accord? Pourquoi? Parce que le but, c'est pas de faire un mois de novembre, OK, faible, et puis un mois de décembre monstrueux. Le but, c'est de faire tous les mois des bons mois et à certains moments des mois records. Почему? Потому что цель не в том, чтобы у нас ноябрь был слабый, а потом декабрь был взлет. Да? Цель у нас в чем? Чтобы все месяцы делать хорошие, на уровне, и в определенные месяцы, чтобы был ударный месяц, да? Взлет, резкий рывок. Le but, c'est de faire de la croissance tout le temps et à certains moments, quand il y a tous les éléments pour ça, bam! Цель это в том, чтобы делать постоянный рост. Но в определенные моменты, когда есть условия для этого, делать большой рывок. D'accord? Alors, comment compenser le fait que les gens ne démarrent pas avec des ambassadeurs en démarrant plus de gens avec des basiques? Ça compense. Так вот, как компенсировать то, что нет людей, которые берут амбассадоры? Надо подписывать больше людей с бейсиком. Это компенсирует. Et vous avez les arguments pour ça. И у вас есть аргументы для этого. La croisière. Круиз. Le super pack. Супер пак.
Lead to success. Lead to success, путь к успеху. Actuellement, en novembre, les gens avec les basiques, pim, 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 pour qu'ils préparent. И на данный момент в ноябре подписывать людей с basic, pour qu'ils se préparent pour l'autre Pâques. чтобы они готовились к приходу другого Пака. Les amis, ok, 7 jours, faites-vous le challenge de démarrer 1, 2, 3 nouvelles premières lignes et d'aider chacun d'eux à démarrer 2, 3, 4 personnes, à lui faire gagner le premier bonus. Друзья мои, у вас 7 дней. Принимайте вызов, да, берите на себя вызов, что каждый вы подпишете 2, 3, 4 первые линии, да, чтобы их подпишете с бейсками, чтобы сделаете так, что они получат премии. Okay. Faites-le les amis, allez, novembre, c'est pas un mois pour attendre, c'est un mois pour démarrer plus de gens, augmentez vos ressources pour décembre. Делайте это, друзья. Ноябрь – это не тот месяц, когда надо сидеть и ждать. Ноябрь – тот месяц, когда надо увеличивать ваши ресурсы, ваши запасы людей, для того, чтобы быть готовыми в декабре. Maintenant, les amis, il y a une autre information que je pense certains d'entre vous, vous l'avez, et peut-être d'autres non. Теперь, друзья, есть еще другая информация, которая, думаю, есть у некоторых из вас, но у других нету. C'est une information confidentielle, c'est pas encore officiel, mais ça sera comme ça normalement et ça sera comme ça partout dans tous les pays, les marchés de jeunesse. Это конфиденциальная информация, да, но она действительно будет, это будет, и так это будет на всех рынках jeunesse. La semaine prochaine, il va y avoir le Black Friday. На следующей неделе повсюду будет Черная пятница, Black Friday. Et pour les Black Friday, la compagnie, donc à partir du 28 novembre, и на Черную пятницу компания, начиная с 28 ноября, ils vont mettre en vente les packs fondeurs. Выставят продажу фондер паки, паки основателей. Normalement, du 28 novembre, начиная с 28 ноября, normalement, если все будет в порядке, jusqu'au 2 décembre, minuit de Miami. До 2 декабря, до полуночи по Майами. D'accord, c'est-à-dire, je sais pas, 8 heures du mat le 3 à Moscou, par exemple. Это там, к примеру, до 8 утра 3 числа в Москве, по московскому времени. Et donc, les amis, вот. le pack fondeur, je ne vais pas faire une présentation, je vais juste dire 2-3 trucs pour ceux qui ne savent pas ce que c'est réellement. Фондер-пак, пак основателей. Я не буду сейчас делать всю презентацию, скажу всего лишь пару слов тем, которые не знают. Tous les distributeurs qui acquièrent un pack fondeur, ils sont qualifiés pour participer à un pool qui se partage chaque trimestre 2% du chiffre d'affaires de la compagnie dans le monde. Все те люди, которые берут пак основателей, которые покупают фондер-пак, они входят в особую категорию людей, которые один раз в триместр делят между собой 2% от общего товарооборота компании. Это как будто специальный фонд, да, который делится между этими людьми. Vous savez que les diamants, вы знаете, что бриллианты, eux, ils se partagent chaque trimestre les 3% du volume mondial de la compagnie à chaque trimestre avec certaines règles de partage, d'accord, au prorata de tes résultats. 3% du chiffre d'affaires mondial de la compagnie chaque trimestre est partagé avec les diamants et double diamant, etc. D'accord? Вы знаете, что также есть бриллиантовый фонд своего рода, да, что все бриллианты, двойные бриллианты и так далее компании, они раз в триместр делят между собой 3% от мирового товарооборота компании. Делят, в смысле, в зависимости от их уровня тоже, от их там товарооборотов и так далее. Прямо пропорционально их результатам. Et vous savez, и вы знаете, avec Eric, on est diamant. Мы с Эриком бриллианты. Et vous savez, и вы знаете, c'est très bon tous les trimestres de recevoir ces bonus. Это очень здорово каждый триместр получать эти бонусы. Et de recevoir aussi, parce que ça arrive en même temps, les bonus fondeurs, parce qu'on est fondeur aussi. И получать также бонусы основателей за фондер-паки, потому что мы также брали в свое время фондер-паки.
Quand vous serez diamant, les amis, ça veut dire qu'il y a 5%. Vous recevez 5%, 3% plus 2%. Pensez à ça. Когда вы будете бриллиантами, вы, значит, будете получать суммарно 5%. Вы подумайте, 3 плюс 2, да, подумайте об этом. D'accord? Ça veut dire quoi? C'est qu'en achetant le pack fondeur, outre les produits, les travel points, tous les avantages, le concept du pack fondeur, c'est comme si tu devenais actionnaire d'un brand à milliards. Пак-основатели, да, не считая того, что ты получаешь все преимущества, ты получаешь баллы, ты получаешь продукты и так далее. Это так, как если бы ты становился в какой-то степени акционером компании, да, это такой принцип. C'est quelque chose, les amis, c'est quelque chose pour le long terme. Это что-то долгосрочное. D'accord? Parce que quand tu fais ça, ok, c'est toute ta vie active de jeunesse, tu as droit à ça. Потому что когда ты делаешь это, то потом всю свою активную жизнь jeunesse, ты имеешь право на это. D'accord? Donc, même si aujourd'hui, ces pourcentages vont te rapporter peu d'argent parce que tu n'as pas des gros volumes, c'est à vie. Ça veut dire que au fil des mois et des années, tu fais grossir ton business et tu vas toujours participer aux 2% qui vont, à un moment donné, devenir des sommes conséquentes. Даже если сегодня у тебя нет больших результатов, ты должен осознавать, что это тебе дается на всю жизнь. Да, то есть потом ты будешь расти, сеть будет расти, квалификации, и в конце концов, да, это все превратится, эти проценты превратятся в приличные суммы денег. D'accord? Donc, c'est un investissement aussi intelligent. Alors, quand on regarde les deux packs, mes amis, это также является грамотными инвестициями. Так вот, когда мы, друзья, смотрим на эти два пака, le pack qui arrive en décembre, Power Leg et Travel Point, Power Leg et Cruise, c'est un pack avec avantage immédiat. Пак, который появится в декабре, который дает преимущество всем относительно круиза и Power Leg, это мгновенные преимущества. Et le pack fondeur, c'est quelque chose à faire dans la vie d'un distributeur, à avoir, parce que ça, c'est sur le long terme. И фондер пак – это уже такая вещь, которая долгосрочная. Это что-то, что нужно сделать хотя бы один раз за свою дистрибьюторскую жизнь. Alors, l'idéal, так вот, в идеале, les amis, pour ceux qui peuvent ou ceux qui sont prêts à trouver les moyens de le faire, для тех, кто могут, или для тех, которые готовы найти средства, чтобы это сделать, ceux qui ne sont pas encore fondeurs, те, кто пока еще не фондеры, d'accord, c'est de prendre le fondeur, это взять фондер пак, et de prendre le pack Power Leg Croisière, и взять также пак Power Leg Cruise, et de le faire en restant focalisé sur notre stratégie qui est de faire un mois de décembre pic. И делать это, оставаясь в стратегии, которая у нас разработана на декабрь месяц, то есть пиковый взлетный рост. Donc, les fondeurs, ne pas les prendre sur les 3 jours de novembre, mais les prendre sur les 2 premiers jours de décembre. То есть фондер-паки брать не в 3 последних дня ноября, а в 2 первых дня декабря, уже в декабре покупать. D'accord? Donc, l'idéal, c'est les deux. Идеал – это и то, и другое. Maintenant, si vous, vos gens, ou vous invités, теперь, если вы, ваши люди или ваши гости, ils peuvent pas prendre les deux. Ils doivent faire un choix ou l'un ou l'autre. Не могут они, да, брать и то, и другое. Им надо делать выбор или то, или другое. Okay. Le conseil, c'est que la priorité, c'est alors le pack Power Leg Croisière de décembre. Мой совет – это тогда в таком случае отдавать приоритет паку круизному, Power Leg Cruise. Pourquoi? Parce que pour une nouvelle, parce que pour un distributeur et pour un nouveau qui démarre maintenant, c'est des avantages et des résultats immédiats qu'il va voir immédiatement. Et ça va l'aider dans le business. Почему? Потому что для дистрибьютора и для новичка, который вступает сюда, это мгновенный результат, мгновенные плюсы, преимущества, которые он получает в бизнесе. D'accord, les amis? Donc, j'ai partagé beaucoup de choses avec vous, mais c'est comme si c'était une discussion informelle comme ça, et je touche un peu tout ça, d'accord? Так вот, друзья, многим уже поделился с вами, но это так, как если бы у нас шел разговор, неформальный разговор. Donc, le résumé. Резюме. Pour finir. Чтобы завершить. Le résumé, les amis, c'est que. Резюме такое, друзья.
novembre, sur les 7 jours qui restent, c'est une campagne, un challenge de sponsorisation. Ne soyez pas en attente, au contraire, soyez proactifs, démarrez plein de gens avec des basiques. Конец ноября, неделя ноября, которая у нас осталась, стратегия. Это не стратегия ожидания. Это стратегия ударная подписаний, спонсоризации. Подписывайте как можно больше людей с бейсиками. Et les préparer aux fondeurs ou au Power Leg ou aux deux. И готовьте их или к фаундеру, или к Powerleg, или к тому и другому. En décembre, В декабре. bam, fondeur ou Power Leg ou les deux. Фаундер или Powerleg, или и то, и другое. Promotionnez la croisière. Okay, Промотируйте круиз. La croisière, les fondeurs et les Power Leg Pack de croisière, c'est des aspirateurs à démarrer des gens, mes amis. Répétez, s'il vous plaît, le début. Promotionnez la croisière. Промотируйте круиз. Les fondeurs. Фаундер-паки, паки основателей. Et les Power Leg croisière Pack. И Powerleg круиз пак. C'est des outils, des armes mortelles pour attirer et démarrer les gens. Это убойное просто оружие, инструмент для того, чтобы привлекать людей, подписывать людей. Arme mortelle, vous comprenez dans quel sens on dit, c'est-à-dire c'est Убойное смертельное оружие, вы понимаете, в каком смысле я говорю. c'est waouh, d'accord? Неотразимое что-то. Même le fondeur, les amis, il n'y a aucune compagnie à milliards et aucune compagnie de network qui permet à quelqu'un, en achetant un pack, de devenir comme actionnaire de la compagnie et toucher des bonus tous les trimestres. Даже фондеры, друзья, фондер-паки, паки основателей, нет ни одной миллиардной компании, которая бы выпускала такие паки, которые позволяли бы своим дистрибьюторам становиться акционерами и получать проценты каждый триместр. Jeunesse, c'est la seule compagnie qui fait ça. Jeunesse – единственная компания, которая это делает. Ça attire les gens et ça attire les networkers d'autres compagnies. Это привлекает людей, и это привлекает сетевиков из других компаний. Utilisez ça parce que ça aussi, pour démarrer les gens facilement avec des basiques et les préparer à ces packs-là, bam, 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 ça c'est des armes, ça c'est intelligent de prendre conscience de ça. Используйте это, потому что смысл как бы стратегии – привлекайте людей с бейсиком, подписывайтесь с бейсиком и зажигайте их относительно этих паков. Это стратегический ход. Donc, les amis, novembre doit être un mois super actif, démultiplier les gens, les ressources pour novembre et pour exploser décembre. Так вот, друзья, конец ноября должен быть суперактивным. Увеличение ресурсов, раскручивать, увеличивать ресурсы, запасы людей в сети. Les amis, друзья, écoutez-moi bien, ça c'est les 3-4 dernières phrases de la conférence. Слушайте внимательно, это будут 3-4 последних фразы на этой конференции. D'abord, ok, je ne vais pas en parler maintenant, je reviendrai sur ça une autre fois, mais profitez à fond de ma tournée dans les 4 villes où je viens. Во-первых, не буду сейчас углубляться, да, в другой раз скажу, разобью тему, но используйте на всю катушку мой приезд, мое турне в 4 городах, в которые я поеду в СНГ. Aujourd'hui, normalement, je vais transmettre aux leaders le programme final et les critères pour certains trainings et dîners spécifiques. Сегодня я собираюсь лидерам выслать окончательную программу по городам, да, где будет распределение тренинги, выступления и презентации, и ужин, спецужин. Les spецтренинг. И спецтренинг. D'accord, les critères pour ça. Критерии для этого. Ok. Profitez à fond aussi parce qu'il y aura Eric, Jumabek, Flora qui seront début décembre, ils seront à Alma-Ata. Пользуйтесь также на всю катушку события в Алма-Ате, потому что в начале ноября Жумабек, Эрик и Флора, vous avez dit? Oui, Flora. И Флора будут в Алма-Ате в начале декабря. Le 7 ou le 8 décembre, je n'ai pas les flyers sous les yeux. 7 или 8 декабря, не помню точно, у меня нету флайеров перед глазами. Actuellement, il y a Jumabek et Aigoul qui sont à Surgoud. Ok, les équipes de Zapatania Sibir, profitez à fond de ça. На данный момент Жумабек и Айгуль, они в Сибири, в Западной Сибири, так что команда Западной Сибири на всю катушку, воспользуйтесь этим.
Et le 27, mes amis, le 27 novembre, il va y avoir à 19 h de Moscou, si je ne me trompe pas. Il И va y avoir 27 ноября в 19:00 по Москве, если я не ошибаюсь, 19 h ou 20 h. Bon, il y a un flyer, les amis. 19 или 20:00, не помню, посмотрите рекламку. Il va y avoir Eric Clair qui va faire avec la compagnie sur le Facebook de Jeunesse Russie et Sengay, il va faire la présentation d'opportunités pour vos invités. Эрик Клер на официальной странице компании будет делать презентацию, проводить презентацию онлайн для ваших гостей. D'accord? Comme je l'ai fait moi le premier, ensuite Flora, et cette fois c'est Eric Clair qui va le faire. Как я делал это первым, потом делала Флора, и теперь Эрик. Ok, et Eric, il s'est bien préparé, il va faire quelque chose de top qui va faire démarrer vos gens, les amis. Эрик хорошо подготовился, он сделает топовое просто выступление, презентацию, которую точно подпишет куча людей, ваших друзья. Les amis, Друзья, pensez plus grand. думайте масштабнее. Vous ne pensez pas assez grand. Вы не думаете масштабно, недостаточно масштабно. Quand on ne pense pas assez grand, on reste collé. C'est difficile de décoller de là où on est. Когда мы недостаточно масштабно думаем, мы остаемся приземленными. Нам тяжело оторваться от того места, где мы находимся, от того уровня. D'accord? N'oubliez pas ça. Не забывайте об этом. Ok. La taille de ton compte en banque, de ta santé, du nombre de gens que tu as autour de toi, de la croissance de ton business, des rangs que tu atteins, etc. Vous savez quoi? Qu'est-ce qui détermine la taille de tout ça? La taille de tes pensées. Величина твоего ранга, величина твоих заработков, величина твоей сети, величина количества людей, твоих успехов, да, все, что Ta тебя, santé, ton compte en твое banque. здоровье, там, твой счет в банке, все это предопределяется, знаете, чем? La taille de tes pensées. Размахом твоих мыслей, размером твоих мыслей, Ok. мышления. Les amis, on pense tous trop petit. Même moi. Друзья, мы все думаем слишком мелко, даже я. Chacun de nous, à notre niveau, on doit élargir ce qu'on pense, ce que l'on veut et ce que l'on croit que l'on peut avoir. Каждый из нас на нашем уровне должен расширять, увеличивать размах того, о чем мы думаем, во что мы верим. C'est ça qui casse les limites et qui nous met en action. Parce que quand on pense grand, ça nous motive à agir. Parce qu'on sait que ça peut changer cardinalement notre vie. Pas les petits ломает всякие границы, и это подталкивает нас к действиям, потому что когда мы верим, когда мы видим, да, думаем масштабно, это и позволяет нам действовать. Pourquoi? Parce qu'on sait que ça va changer cardinalement notre vie. Почему? Потому что мы знаем, что вот это кардинально изменит нашу жизнь. D'accord? Et je termine sur cette phrase que je trouve excellente. Я закончу вот такой фразой, которую считаю просто восхитительной. Les fous ouvrent des voies qu'empruntent ensuite les sages. Безумцы прокладывают пути, по которым затем идут мудрецы. Soyez fous. Будьте такими безумцами. Soyez fous avec vos rêves, avec votre business et avec vos actions. Будьте сумасшедшими, безумцами в вашем бизнесе, в ваших действиях. Donc, les amis, vous savez la stratégie, vous savez ce qui vous attend, vous êtes prévenus, utilisez ça à 1000%. Так вот, друзья, у вас есть стратегия, вас предупредили, вы знаете, чего ждать, вы знаете, что скоро придет, вы предупреждены. Donc, используйте, действуйте. 7 jours, sponsorisation, sponsorisation, sponsorisation. У вас 7 дней, да? Подписание, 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 взлет. Ok. Пока, друзья, je vous souhaite une dernière semaine de folie et un mois de décembre extraordinaire. Я прощаюсь с вами, друзья, я желаю вам потрясающей последней недели и выдающегося старта в декабре. Пока, les amis, restez forts. Пока, друзья, и оставайтесь сильными. Merci, Irina. Спасибо, Irina.